Питання роботи українського зернового коридору було одним з основних на саміті миру в Швейцарії 15-16 червня. Про цю міжнародну подію говорили майже весь останній тиждень. За оцінками багатьох експертів, вона стала знаковою для світу, хоча і не зовсім вдалою для українського мирного плану. Чи дійсно це так, і яких наслідків нам чекати надалі? Ми говорили з відомим українським політологом Вадимом Карасьовим. Вадим Юріч, вітаю вас у нашому ефірі. Дуже багато, як завжди, запитань до вас, але останні okay. сім днів весь світ активно, ну, особливо Україна, весь світ обговорював. Результати саміту в Швейцарії. і знаєте, можливо, добре, що ми зустрічаємось саме наприкінці цього тижня, коли вже така інформаційна піна спала. О цікаво, що залишилося на Донці? тобто, чи зробив нас цей саміт ближче до миру, чи навпаки він віддалив мир від України. Що скажете ви про ітоги цього? Да. Ну, смотрите, щоб не розтікати. Уже много сказано, как вы правильно сказали, информационной пены было по горло, а может быть даже по голову, так? Вот с головой, как говорится, можно было даже утонуть, и никакой спасательный круг не помог бы. Поэтому самое главное, при всех сложностях и неудачах относительных этого саммита, нужно... Зафиксировать главное. Этот саммит положил начало не быстротечному, не спринтерскому, но тем не менее дипломатическому решению войны в Украине. Это начало дипломатического финала войны. Это не означает, что сейчас война вот закончится. И все за круглые столы или переговорные столы и начнут обсуждать. Не так. Как правило, в финале войны обостряются военные действия, потому что стороны хотят зафиксировать наибольшее военное достижение. Для того, чтобы затем оперировать этими военными успехами уже за дипломатическим столом. Выторговывая себе, в дипломатическом смысле, конечно, слово, лучшие условия того или иного мирного решения. Поэтому не ждите, что сейчас пушки, условно говоря, так, пушки месяца в виду оружие, умолкнет, и как у Хемингуэя, прощай оружие. Нет. Но тем не менее, начало мирному процессу положено. Наступила дипломатическая фаза окончания войны, финализации войны. Почему так? Ну потому что сейчас заговорили о том, что нужен новый саммит. С участием России в разных форматах. Там представительство России, или это на высшем уровне, или на других уровнях министра иностранных дел. Но тем не менее, все заговорили. Запад заговорил, Украина заговорила. Об этом говорил уже сразу после финале саммита. На пресс-конференции финальной говорил президент Зеленский. Говорил Ермак, говорил Кулеба, министр иностранных дел. Ну и, в общем, Украина готовится или готовит новый саммит, уже более представительный, с участием, желательным участием Китая, Бразилии, ну, понятно, стран глобального юга, на, большем, на высшем представительском уровне, и, понятно, страны западные с участием России. Вот это первое. Второе. Поэтому ждем, когда это будет саммит. В какой форме он будет? Второе. Это, об этом свидетельствуют и заявления Путина накануне саммита. И вот вчера в Ханое, в аэропорту, перед вылетом из Ханоя в Москву. Кто-то называет это ультиматумом Путина. Пусть будет ультиматум, кому так нравится. Но в конечном счете формула мира Зеленского это тоже ультиматум. В противоположной стороне. Ультиматум на ультиматум. Но тем не менее в каждом ультиматуме есть здравые зерна, которые можно, или которые можно использовать для того, чтобы начинать дипломатический торг. Что сказал Путин в ультиматуме или выступлении накануне саммита и вот вчера в кануне? Первое, они готовы к переговорам. Раз. Да, условия выставляются достаточно жесткие, это два. Но а кто идя на переговоры будут, заставля, будет выставлять минимальные условия? Всегда выставляются завышенные условия. Но план, что да. в бизнесе, что в дипломатии есть торг. Поэтому хочешь получить то, что хочешь, требуй большего. Получишь то, что хочешь, или то, что надо. Дальше Путин неоднократно заявлял о том, что его устраивает Стамбульский договор, или точнее Стамбульский договор парафированной Украиной в апреле 2022 года, как основа для нынешних переговорных, нынешнего переговорного или мирного процесса. Да, с учетом реалий на земле. Как раз сейчас идет и битва за эти реалии, между прочим. Ну, мы поговорим это, если нужно mm -hmm. будет. Так? Mm, битва как с одной, так и с другой стороны. Вот. Но с другой, оно <с> <с> Эти реальные, Из реалий можно исходить и в Украине тоже. У него тоже есть. Вот, так. Mm. Так? Поэтому это первое. Стамбульский формат, Минские соглашения или Стамбульские договоры и так далее. Это за основу. Есть болванка. Есть уже предварительные договоренности. які можуть бути модифіціровані, трансформовані, розширені, сужені і так далі. Ну які можна обсуждати Вадим Юрійович, ось давай, давайте ага. тут зупинимося трохи і пройдемося саме ага. степ -бай степ по пунктам. Я хочу повернутися ага. до того, що ви сказали про можливості перемови. Про переговори, про які вже говорять і українські політики. Зокрема, знаєте, дуже цікаву у вас заяву зробила посол Сінгапурі Катерина Зеленко, коли вона сказала, що Україна може домовлятися навіть на китайському саміті миру. Ось про що може йти мова. Ви сказали, що наступний другий саміт може відбутися будь-де. Украина до него готова. То есть мы готовы проводить такой саммит и в Китае. Можливо, мы и китайскую формулу миру також готовы принять? Вот как это? Нет, нет, этого не будет. Это не даст Запад сделать, потому что если китайский саммит будет успешным по сравнению с саммитом Швейцарии, который готовили Украина и Запад, это же все-таки глобальный саммит, глобальный по форме, но про западный по содержанию. Про американский даже сказал по содержанию, то получается, что китайцы лучше дипломаты, чем американцы. И это надо на, на свои дипломатические и дипломатический, геополитический авторитет Запада, э, глобального юга, Китая, России и так далее. Поэтому этого не будет. Я не знаю, каких дел посол заявил об этом. Так может подраздить американцы, чтобы они подключились. Э, так, но. Ну... Этого такого саммита не будет. Если будет, то он будет действительно глобальным с участием как бы, Запада. Но еще раз говорю, если мы говорим о том, что мы инициируем новый саммит, то мы инициируем его Западом. Насколько Запад будет готов, и, ну, как видим, что есть некоторое разочарование было швейцарским саммитом, об этом свидетельствует это не участие Байдена. Вот. но тем не менее может быть для того чтобы Запад вновь вот, не допустив дипломатический успех Китая активнее вовлекался вот в этот новый дипломатический процесс если говорить о том где и как за это сейчас идет как бы тоже торг предварительный но потому что я так понимаю Путина устраивает Стамбул раз Стамбульский договор стамбульский формат это Стамбул но это малая форма переговоров. Она с участием Украины, России и посредник Турции. А если говорить о глобальном измерении саммита, то Украина и Запад настаивают на том, чтобы это была большая мирная конференция с участием России, где, ну, по идее, по идее, у России может быть меньше маневра, чем в двухстороннем формате. Почему? Потому что, во-первых, Запад и Украина, у них есть условия, у нас есть условия. Ну а Китай, который сейчас и глобальный юг жаждет все-таки мира, хотят мира, им война не выгодна, по многим причинам, не буду сейчас углубляться в эту тему, они могут надавить на Россию и заставить ее пойти на тот или иной компромисс, на который она не готова в случае переговоров двусторонних. Ну, но Путин четко заявил, вот Минск, Стамбул, неважно как, но вот и вот такой вариант устраивается. В принципе, тут есть рациональное зерно, потому что, ну, когда там соберутся, там, ну, 100 человек, ну, на два дня, знаете, это, во-первых, для того, чтобы содержательно переговоры проводить, дипломатически, это надо время. И представляете, там, 100 стран, 100 представителей, они будут обсуждать, тогда. затянется непонятно насколько. Кстати говоря, как и в то время, в 1919 году, конференция, Парижская конференция по результатам которой была принята капитуляция Германии и подписан так называемый Версальский договор. И распущена Австро-Венгерская империя, и ну, да, Ну но да, новый перераспределил Да, совершенно. А, а ну, скажи, Европа. Мне... да, это Европа. А а скажите, Европа. скажите Поэтому мне, Поэтому не... Поэтому первое, да. да, я буквально... Угу. Первое, содержательные, субстантивные переговоры. Содержательные. Не на публику, не на медиа не в стиле твиттерной или мегафонной дипломатии или публичной дипломатии, а именно серьезной по сути, это Стамбул. Это Стамбул, потому что это, по сути, тихо, спокойно, кулуарно, без объявления каких-то предварительных решений, потому что сразу будут недовольны, как с одной и с другой стороны. Ну компромисс, вы же понимаете, никого никогда 100% не устраивает. Надолный компромисс, что тут очень трудно будет угодить всем. Потому что многие, ну, скажем так, не являются большими специалистами по войне, миру э, и разного рода дипломатическим штучкам. Вот. Поэтому может быть много недовольны. Это раз. А вот уже мирная конференция, она может завершить, закрепить это все, выйти э, на уровень там, европейской системы безопасности, евразийской, как говорит Путин. Но это дело, мне кажется, более отдаленного. Будущего, чем да, да. Э, вот содержательные переговоры, которые могут начаться уже с посред... при посредниках, при посредничестве, тихо, незаметно и тому подобное и так далее, уже могут начинаться где-то с конца лета. До конца лета военная кампания, попытки закрепить свои военные успехи, ну а потом опять очередной позиционный тупик в войне и выход на переговоры, тем более, что подкрадываются дата выборов президента США, угу. смена в Белом доме, по-любому, выиграет Байден, все равно будут пертурбации в администрации Байдена новой, выиграет там, тут вообще как бы понятно. Но главное, поскольку многие говорят о том, что нужен, нужен еще один, одна, нужна еще одна мирная конференция, нужны еще переговоры с участием России, есть общее понимание того, при всей эскалационной риторике, при всей эскалационной риторике, там ядерное оружие и так далее, но есть общее понимание того, что войну надо закончить в этом году и выйти на переговоры. И окончательно закрепить, наверное, особенно если выиграет Трамп, где-то в феврале-марте 25 -го года. Угу. Е, Вадим Юріч, але тут є дві формальні речі. Ну, по-перше, для того щоб вести переговори е, навіть з Росією, навіть на такому другому саміті миру, потрібно в Україні відмінити закон, який був прийнятий якщо не помиляюсь в серпні 2022 року, про заборону вести перемову з проти з, з ворогом. Це по-перше. По-друге, мені не дуже зрозуміло, ось результатом саміту, першого в Швейцарії став ось цей меморандум чи ком'юніке, який вони підписували в електронному вигляді, і дуже якесь таке незрозумі... непорозуміння постійно. Хтось підпис відкликав, хтось ставив. Ось що це було? Ось по... поясните, будь ласка. Значить, перший у нас вопрос був по поводу. Закону. Закон. Указа, указа, указ. Президента. Указ. Да, да, так, ЦБУ, указ Так, был указ президента. Ну, это легко решается. По просьбе, как говорится, трудящихся, по просьбе мирового большинства стран Запада, наших военных партнеров, союзников, которые э, рекомендуют, чтобы конференция принесла результаты. Там была Россия, значит, мы можем пойти на такие выступки. Не сами, не добровольно, не потому, что мы так желаем, но потому что нужно. Стискам световой совершенно верно. По просьбе мировой общественности, всей прогрессивной. Угу. Вот. Что касается второе, это комменье. Угу. Комменье, э, кстати говоря, в отличие от декларации или еще каких-то более содержательных документов, это информационная, э, скажем, информация конференции и ее результатах, которую готовят хозяева конференции. Швейцарство готовили. Понятно, что хотелось, чтобы много больше стран поддержали эту конференцию, потому что получается, что многие вещи, осуждающие Россию, привели к тому, в, этой итоговой, в этом итоговом коммунике, привели к тому, что некоторые страны не подписались, не присоединились, точнее, к коммунике. Ну, например, Саудовская Аравия. Да. Вот, э, не говоря уже что там, кто там еще, ну, Саудовская Аравия, например. Так, кто, так, сказать, а, вз, а взагалі, вот, юридичный статус есть у кого-то в вот этом це, электронном Нет, Нет. Тобто, А тогда коммуника... это До чего оно? Для того, чтобы оставить открытым. Ага. Чтобы присоединяться, но ну, будут давить по дипломатической линии, чтобы массовку нагнать. Ну, потому что, когда э, началась война, была резолюция Пленарного заседания Генассамблеи ООН. Нет, просто Генассамблеи ООН по поводу агрессии Укра... э, России против Украины. И тогда э, осудили Российскую Федерацию и признали ее, агрессор... признали ее страной агрессором 144 государства. Получается, сегодня меньше. Поэтому о, надо о, немножко о, больше, да, надо делать открытым, чтобы страны, которые не присутствовали на конференции, могли присоединиться. Но мало чего не присутствовали, но присоединяются. Поэтому тут такая, э, во-первых, это не какой-то обязывающий документ, во-вторых, он не имеет юридического характера. Это чисто, ну, публичная, скажем так, акция, угу. Поэтому так и называется итоговая коммуникет. Угу. Так, а не договор, не декларация, не меморандум угу. и, и тому подобное. Вот. Так что тут история вот на самом деле достаточно простая. Никакой тут большой какой-то интриги нет. Тогда давайте перейдем саме до того, что вы сказали, что уже готовится финал этой войны. Але ось як ці розмови про фінали, можливі переговори, як вони корелюються, скажімо так, з розмовами іншого порядку. Захід розказує, що до кінця літа Україна отримає Ф-16. А в свою чергу Путін розповідає про нову тактичну ядерну зброю. Ось чи от, от це такий накал пристрасті, от до чого він може призвести? Чого чекати на найближчі місяці? Бо все це ось. Так, знаете, дуже за нас. Ну, я сейчас лично сказал, что это будет военная кампания, будет тяжелая, так, ну жаркая банально. Вот самолеты даются для того, чтобы сдержать наступательный потенциал России, не для наступления на Россию, а для того, чтобы сдержать наступление России, потому что у них сейчас инициатива на поле боя перевес. Они везде по всем так, ключевым направлениям наступают, атакуют, владеют инициативой, а мы вынуждены реагировать. Почему? Потому что у них больше наступательный потенциал. Если мы собирались наступление какое-то новое, большое, то нам надо было бы не по подсчетам сейчас примерно мобилизуют где-то 100, ну нужно 100, 110 тысяч новых мобилизованных. А для большого наступления нужно было бы 500 тысяч. Если только мы стоим больше, вряд ли при такой мобилизации, как она происходит, особенно там в Одессе, Одесса, Одесса чемпион, так, по такой мобилизации, то мы не наберем больше. Значит, для того, чтобы укрепить оборону, да, сдержать их наступление, да, это первое. Второе. Самолеты эти останутся. Все равно же, скажем так, демилитаризировать Украину уже не получилось и не получится. Как, собственно, взять Одессу? Кстати говоря, в этом же своем выступлении Путин дал понять, что он готов остановиться, если получит всю территорию Донецкой, Луганской области, Запорожской, Херсонской. Все. Про Харьков, Одессу там ничего, не, речи не идет. Не идет речь про Запорожье, Днепр, Николаев и так далее. Поэтому самолеты нужны будут для того, чтобы там всегда они пригодятся, вот. да, это будет авиационная война. Будут, конечно, какие-то решения со стороны России для того, чтобы ограничить возможности вот этой самолеты В 16, как и ракет хаймерсов там и атакамсов, которые разрешены бить только по приграничным районам территории Российской Федерации, но Белгородская область и Курская область для того, чтобы бить по логистическим центрам вооруженных сил Российской Федерации и сбивать наступательный потенциал. Больше ничего. Да, это, конечно, серьезный вариант. Ядерную Новость, зброю, как-то зброю. Может нет, нет. А зачем? Вот сейчас у них, во-первых, это политически очень. Китай против, страны развивающиеся против. Россия же тоже играет в свою игру, они же не хотят оставаться изгоем, там, быть изгоем, чтобы от них отвернулись. Поэтому это на крайний случай, крайний-крайний случай. И то, не по территории Украины, это уже, там, грубо говоря, через КНДР, через Северную Корею можно попугать Тихоокеанское побережье США и Японии. А, или попугать страны Европы там Британию или Францию но в целом нет и это нету в этом военного смысла большого потому что вот сейчас они используют на Харьковском направлении э, трехтонные фугасные авиабомбы фабы так называемые а если еще там пять тысяч они готовят но это поражающий эффект, такой же, примерно, может, чуть ниже, как у тактического ядерного оружия. Поражающий эффект без радиации. Ну, просто разрушения большие, но без радиации. Без выжженной земли. Вот поэтому нет, этого не будет. Ну, будут э, ри, риторическую эскалацию или там э, угрозы. Ну, это же как бы естественное дело. Смотрите, там э, Фьюри, Усик, друг друга перед боем. Так, или там, как э, в американских фильмах это показано, да, вот особенно Я тебя урою, там, уроды, и так далее. Это такое поднятие таких риторических, лингвистических ставок, но на самом деле все будут действовать достаточно аккуратно. Никому не надо срыв какую-то большую и неуправляемую эскалацию. Сейчас, если эскалация делается, то она очень дозирована и управляема со стороны и Запада, и со стороны России. Поэтому а. дают так по капельке. Вот. Но сейчас задача Украине, для Украины вот, в связи с мобилизацией, с поставками вооружений, это улучшить свои тактические и, если получится, оперативная позиция по всей линии фронта. Особенно на Харьковском направлении. Ну и, возможно, там на других направлениях. Харьков, Купинс, ну, это тоже Харьковская область, но это прежде всего. Главное поле сегодняшнего военного противостояния, это все-таки, наверное, Харьков и Харьковская область. Вадим Юрійович, скажіть, будь ласка, все ж таки, де буде вирішуватися доля України, знаєте, все ж таки на фронті, як це було там два роки тому, чи десь вона вже вирішується за лаштунками великої політики? І хто її буде вирішувати? Чи взагалі українці якось впливають на цей процес сьогодні? Чи все вирішить без ну, нас? Ну, давайте так. На-перше, ну, влітає, тому що воюємо. Ми Ми ж воюємо. Да, оружие не наше, но воюют. Мы, мы управляем, а не кто-то. Так, поэтому и у нас жертвы тоже, мы тоже не можем войну затягивать. Ну, еще мы эту мобилизацию можно провести. А вот если 21, 21, вот там кто-то из легких военных так, начинает. Давайте 21 и 18. А как ее проводить? Поэтому есть ограничения. В принципе, вот, э, американский историк российского происхождения или русского происхождения Петр Турчин, он специалист по так называемой кли клиодинамике, многие вещи он предсказывал, в том числе и предсказал войну в Украине. Вот недавно он дал такую цифру, что война закончится, когда Украины численность. Безвозвратных потерь, ну, где-то примерно будет 750 тысяч. Безвозвратные это убитые и те, кто уже раненые, покалеченные, которые не могут вернуться на фронт. Почему есть ограничения на людей? Мы же не можем все воевать, но кому-то надо и работать. А, люди гибнут. И война не может длиться бесконечно, потому что у нас конечный ресурс людей. Так что. Об этом, скажем, надо тоже задуматься и больше думать, я бы сказал. Но я думаю, политики думают и руководство думает, Но вот военные, вот, которые там слишком такие военные, они, как бы, они думают о войне, а надо думать о мире. О стране в войне. Не просто о войне. А что, что со страной в этой войне? Не истощается ли она, эта страна? Воюя за какие-то километры территории. Это не значит, что от них надо отказываться. Это значит, что надо дипломатически их возвращать или договариваться как-то. Но воюя за эти территории, мы же гробим энергетику. Война продолжается. Гробим энергетику. Гробим инфраструктуру жизни повседневной. Теряем людей. Одни уезжают, другие погибают. Третьи инвалидами. Ну, это что же война? Это же серьезная вещь. Это же не компьютерные войны и игры. Вот поэтому это первое. Второе, значит, э, как за, без нас это, конечно, не будет решаться. А Во-вторых, но война это же одновременно, как дипломатия может быть без военного, военной составляющей. Вот, например, возьмем швейцарский хамик, прошедший на прошлой неделе. Ведь его готовили под, под 500 дней войны. Его готовили с осени 22-го года. На 500-й день войны, чтобы как бы зафиксировать. Что зафиксировать? Военный успех Украины, которая прорвала в результате контрнаступления. Ну, так полагалось, планировалось прошлым летом прорвалась к Казовскому морю, разрезала военную группировку России на две части, и таким образом, Россия капитулирует. И подпишет соглашение на этой большой конференции. Куда все приедут? Ну, потому что будет понятно, вот победитель Запада Украины, вот проигравший Россию. Но контрнаступление оказалось неудачным, и более того, Россия перехватила инициативу. Поэтому многие начали сдавать задний ход, начали давать, тормозить свое участие, начали всякие игры присылать не, не высший уровень, а э, так, не самого высокого уровня представительства. А это значит, и поэтому сами швейцарский, вот он на полусловие закончился. Почему? Потому что нет военных, убедительных военных успехов на поле боя. Более того, наоборот, есть. Я бы не сказал убедительные, но военные успехи есть у противника, у врага. Все. Поэтому дипломатия всегда успешна, когда за вами стоят пушки, танки. Так, это всегда и успешная дипломатия. Понятно, что она не, тут не линейная зависимость. Но тем не менее, когда вы знаете, что у вас есть военные успехи, вы действуете более нагло, цинично, в переговорах, настойчиво, потому что у вас есть аргумент. Ну, например, почему Порошенко подписал в Минс 2 17 февраля 2015 -го года? 2015. -го? Ну, Дебальцевский котел был, ему некуда было деваться. Все. В общем, Дебальцев уже формировался котел. И если бы он не подписал, там бы группировка вооруженных сил Украины была бы уничтожена, взята в плен и так. А так сохранили. Подписали, но сохранили все армии. Кстати, Сырский тогда как раз и руководил. Главой стохопных войск, главкоман слухопных войск, он как раз командовал этой группировкой под Дебальцем. Сохранили речи... армию, нарастили и так далее. До речи, ваш прогноз сырского будут менять? Да, нет, я, зачем его менять? Это О, всякие Как-то за последний час очень таки курсуют шутки про это. Навещу не, не знаю. Ну, это... Ходят слухи, будто все подорожает, а особенно <свят> штаны и алкоголь. Да, да. Это Высоцкий, да, классика. А, да, Вадим Да, не будемо. Да, не будемо слухати чутки. Будемо слухати експертів, і будемо сподіватися, все ж таки на наше зсу на те, що ми все витримаємо і е, дуже слухайте трагури... правильних експертів. Правильних експертів, да.